Всем привет, друзья! Вы на канале Дом Советов. Сегодня я поделюсь с вами рецептом просто чудодейственной настойки от кашля и затяжной простуды. Но прежде чем начать, я как всегда попрошу подписаться на мой канал. Итак, друзья, наша настойка состоит всего из 3 компонентов. Это когор, алоэ и мед. Но эта настойка является одним из самых известных средств народной медицины. Входящие в состав настойки когор, мед, алоэ содержат множество полезных веществ. Рассмотрим подробнее лечебные свойства каждого из этих ингредиентов. Когор, его еще часто называют церковным вином, улучшает пищеварение, способствует нормализации обмена веществ и выведению шлаков, очищает кровь. Мед – один из древнейших целебных продуктов, известных человечеству. Содержит множество витаминов и микроэлементов. Мед нормализует обмен веществ, обладает бактерицидными и регенерирующими свойствами, помогает при простудных и инфекционных заболеваниях верхних дыхательных путей. Алоэ – это настоящий кладезь веществ, необходимых для поддержания жизнедеятельности человеческого организма. Он содержит 20 минералов, 20 аминокислот, 12 витаминов, фолиевую кислоту. Сок алоэ воздействует на организм на клеточном уровне. Растение обладает бактерицидными и антивирусными свойствами, способствует заживлению ран и ускорению регенерации клеток. Итак, какой же рецепт данной чудодейственной настойки? Нам необходимо смешать 350 грамм измельченных листьев алоэ, 250 грамм меда и 750 мл когора. Далее необходимо настаивать в холодильнике 9 дней, затем процедить и принимать. Данную настойку можно принимать только взрослым. Первые 3 дня мы принимаем 3 раза в день по столовой ложке за 15 минут до еды. Затем по 2 столовые ложки 3 раза в день за полчаса до еды. Настойку необходимо принимать до полного выздоровления. Друзья, я надеюсь, мое видео было вам полезно. Ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал, не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем спасибо за просмотр.